Сегодня у нас произведен очередной выпуск, выпуск курсантов первоначальной школы спасателей. Количество людей, выпускаемых 37 человек, были произведены и показаны те занятия, показные занятия, которым они научились на практике. Теория была два месяца, два месяца практика. При этом практическое занятие проведено на твердую хорошую оценку. Для этого мы привлекли сюда и детей под 52-й школы города Днепропетровска, которые увидели и радовались, естественно, мужеству тех спасателей, которые закончили первоначальную школу. Вот. Я думаю, что здесь присутствуют и ветераны, и пожарных, и спасателей. И они то же самое дадут свою хорошую, нормальную оценку. Ввиду того, что действительно есть те люди, которые могут, хотят и умеют спасать людей. Не только на территории Днепропетровской области. А как лично вы оцениваете вот, подготовку? Подготовка последних будете... два года она выше, чем подготовка была ранее. Почему? Потому что есть новая техника, техника, которая не в других областях. И благодаря губернатору, председателю областного совета, эта техника есть в наших подразделениях. Подразделения боевые, они способны выполнять свою боевую задачу.